сварщиком работал, прорабом. Фридайвингом я начал заниматься давно. Понырял, и очень понравилось. Он что-то в голове переключается, и начинаем долбить жестко. Просто старайтесь оттачивать это до безумия. Если человеку говоришь, что ты там задерживаешь дыхание, я думаю, что ты сумасшедший. Не торопитесь. Значит, фридайвингом я начал заниматься давно, в 2010 году. Ну, для меня это давно. Вот. И, значит, была такая ситуация, что я очень устал от своей работы. В этот момент я сварщиком работал. Вот. Ну, как бы прорабом. На стройке в металлосборочной компании, назовем это так. Небоскребы строили, там еще такие интересные объекты очень. Вот, и очень трудная работа, начала мне крышу сносить, грубо говоря, серьезно, и предложили мне отдохнуть, поехать, заняться чем-нибудь для души, вот. И получилось так, что там какая-то рекламная акция была, и можно было заняться скуба-дайвингом, вот. И я как бы подумал, там, вот мне нравится там в воде находиться, и попробую, и взял там пробочный урок в бассейне, пробный, вот. И что там, ну, понырял, и очень понравилось, решил поехать вот в Египет и пройти курс, вот. Поехал, прошел. И во время этого курса, там последний из нырков, я очень замерз и не хотел со всеми нырять. И они ушли нырять, а я за ними на поверхности. И я с поверхности до них там доныривал, баллоны закручивал. И потом, когда после нырялки, ну, когда они уже вышли, после нырялки, говорит: Газ, ты что там чудишь? Как ты так? Вот ты учился там что-то? Я говорю: ничего не учился, ну вот так получается. И она говорит: так тебе фридайвингом надо заниматься, а не скуба-дайвингом. Вот, и я говорю: а что это фридайвинг? Вот, и она мне показала видео ныри, вот, в голубой дыре, где он ныряет, вот. И я был в восторге. Вот, и решил, что вот буду этим заниматься. Очень поразило меня это все. Я сейчас стараюсь подбирать нематные слова, потому что очень хотел по-другому сказать. Вот. Ну и вот, и приехал я назад домой. Я в этот момент жил в Англии. Вот, и начал искать, где там заняться фридайвингом. Нашел такая организация No Tanks в Англии есть. Она одна из самых больших, ну в этот момент точно была самой большой. Вот, и с Маркусом Грейтвудом начал заниматься. Вот, и он очень быстро вычислил, что у меня там есть предрасположенность, какой-то талант. Вот, так как я в этот момент еще музыкой немножко увлекался и хотел там начинать там с инженерия звука, со звуком, короче, работать хотел. И что там было, я у него спрашиваю, говорю: как ты думаешь, типа, мне чем заняться? А он мне отвечает, говорит: в музыке ты говно, говорит, а фридайвинг у тебя получается. Говорит: лучше давай в фридайвинг. Это, наверное, был критичным моментом, который повернул вот всю мою жизнь, наверняка, в сторону вот подводного мира. Вот, и с этого момента я прям ударился в фридайвинг. 2 года я в бассейне там топился, вот, и получалось. Вот. Ну, и потом была такая возможность, мне пригласили на соревнования в Шарм поехать, вот, так как там у меня получалось, я приехал.
установил первый рекорд национальный. Вот. В этот момент это было 51 метр, вот, ну, на руках. Вот, и чего? И там познакомился с Марко, с Андреа Цукари. Марко Нонес, Андреа Цукари, одни такие респектабельные тренера по глубинному фридайвингу. Вот, и Марко Нонес как бы заметил талант, и там, как я общаюсь с людьми и так далее, говорит, может, ты хочешь ко мне в школу приехать работать. И в этот момент, тут смешная деталь, была такая ситуация, что он спрашивает меня, ты по-русски, говорит, разговариваешь? А я, ну, не очень разговаривал по-русски. И я соврал, говорю, да. Вот, ну, я прикинул там в башке быстро, что вот эта ситуация, когда в жизни, знаешь, бывает, что типа есть какой-то шанс, и надо его хватать, а потом уже наверстаем, что-то придумаем. Вот, я потом активно читал книжки, там, смотрел фильмы, ну, чтобы наверстать, всякие статьи там скачивал по фридайвингу, чтобы как бы понять, что к чему, что почем, вот. Ну и начал вот свое путешествие более, ну, назовем это так, на профессиональном уровне, вот. Но я тогда еще там инструкторством не занимался, ничего. Он меня пригласил, чтобы я начал как бы сам тренироваться, и он меня по чуть-чуть будет подтягивать на уровень, чтобы я смог инструкторить. Вот, и через полгода я уже нырял там на 100 метров на санях и стал инструктором. Вот. Ну, он пригласил, говорит, там, да, подумай немножко, и там, если что, приезжай. Вот, и я что-то там долго не думаю, если честно, закрыл все дела в Англии и переселился жить в Шарме. Вот, и 2 года я учился и преподавал в этой школе Only One у Марко Нонес. Вот, и, значит, тогда в этот момент они еще называли это Record Factory. Они, ну, все ребята со всего мира, там, которые там хотели там делать национальные рекорды, мировые рекорды и так далее, они ездили в Only One, потому что это раньше было единственный практически центр в мире. Вот. И как бы была такая возможность наблюдать за всеми ребятами. Они приезжали, там, кто как делает, кому там палец в жопу, кому-то еще что-то. Кто гипервентиляцию делал, кто еще какую-то вентиляцию. Ну вот, и как бы вот этот опыт был наверняка самым таким критичным, который развивал мое понимание как бы работы с глубиной. Вот. Были всякие ситуации там и странные, и опасные. Вот. И, значит, за это короткое время я раскачался там до 130 на санях. Вот. И я помню, я тогда наверняка 70 нырял, когда ушел из школы. В Моноласте, да. Вот, и ну, там так получилось, что я там очень стремился уже начинать развиваться как атлет, как спортсмен. И меня, может быть, немножко парило, что меня постоянно притормаживали в школе, потому что так как я потом понял, что им невыгодно было, что я там быстро раскачаюсь, и потом, ну, нужен человек, который будет работать и так далее, и я там свалю, да. И начались у нас, там немножко разошлись мнения с тренером моим, вот, и я так принял такое решение, чтобы уже как бы self-employed называется, фрилансом Когда это было? заняться. 13-14 год, вот, и в 2014 году я приехал сюда в Дагап уже. Вот, и начал, сделал там, потому что я начал SSI, преподавал изначально, потом я сделал, поменял направление на AIDA, потому что AIDA разрешала работать фрилансом. Вот, сделал кроссовер по AIDA, вот, и начал преподавать
по АИДе, но так сложилось, что большая часть работы была больше как бы тренерская такое, как бы, чтобы люди были заинтересованы не в сертификатах, а чтобы развивать навыки и как бы больше такой, может быть, чтобы, ну, как-то коучингом, вот, больше, чтобы там и сопровождение такое, тренерское сопровождение. Вот. Ну и тут очень много местных ребят, которые тут живут и тренируются постоянно. И вот начал применять навыки, которые я набрал, вот, работая с Марко, потом познакомился с Андреем еще лучше. То есть, и усердно передвигался вниз, вот, до дна. Вот, и дошел я до дна. В Дахаб приехал по причине, что тут легче просто выжить, занимаясь фридайвингом, назовем это, потому что постоянный поток людей. То есть, если в городе там, может, конкуренция побольше, там надо рекламой сильно заниматься, да, ну такой промоушен делать. Вот в это время вообще, ну как бы сейчас уже фридайвинг более-менее, там каждый, ну кому не лень, этим заниматься начинает. Раньше это было прям, если человеку говоришь, что ты там задерживаешь дыхание, они думают, что ты сумасшедший. Вот. Потом у Андрея, так как начал подготавливать тоже ребят, которые показывали хорошие результаты, там Оленку Артник, вот она когда пришла, там ныряла 40, вот, это 15-й, мне кажется, год был, вот, и мы Оленку, ну, как бы выстраивали ей продувку и так далее. Вот последний нырок она делала там 90 метров вместе. Вот, так что мы начало как бы с Оленкой выстраивали. Потом еще такая была чемпионка одна, тренировали, Шака Эрджимен из Турции. Вот, и как бы общение постоянно с ребятами, которые сюда приезжали, там Матеуш Малина, тоже Александр Костышин, там Алексей Молчанов, вот, и общаясь, обсуждая разные идеи, концепты, вот, наблюдая за этим, как развивается, как углубляется, применяя знания, которые уже как бы были. И постоянно, конечно же, читаем, следим за сценой, наблюдаем. Сейчас с каждым годом все больше и больше опыта. Вот. И плюс практическое применение, то есть ребята, которые тренируются, как бы наблюдаем за трендами. Сейчас очень много людей, которые у меня тренируются, ну, повторные, то есть люди, которые уже годами как бы приезжают, вот, и углубляются. Смотрим за динамикой, как там, что происходит, как развивается. Изначально я тренировался у Маркуса Грейтвуда, и у него идея как бы спортивного фридайвинга, он такой вообще больше подходил к этому через призму как бы получать удовольствие, игры под водой, да, развивал это все, ну, чтобы не было каких-то сверхцелей, потому что очень много у людей съезжает шарики из-за этого, когда ставим себе какие-то, может быть, не совсем реалистические цели, и потом что-то в голове переключается, и начинаем долбить жестко. Вот. И если неадекватно к этому подходить, можно развить разные невротические как бы темы, да, которые потом, ну, как бы мы не наслаждаемся этим, а начинаем получать некие какое-то отвращение от процесса, и вообще можно уйти от фридайвинга, да. Ну и его был такой подход, что типа надо мягко, осторожно, там тра-та-та, через игру, через вот такое просто наблюдать за процессом, как это все развивается, без никаких сверхцелей, просто этим заниматься ежедневно, да. То есть если это тебе нравится,
То есть идешь каждый день и ныряешь. И также Марко Нонес подтвердил эту тему, да, что как бы, ну, что я вот, например, в Only One взял, что самый важный момент это объем, километры. То есть надо нанырять, надо, то есть очень много людей приезжает и там хотят там за очень короткий срок там добавить там глубину там так далее, но за плечами опыта не хватает, то есть и тогда они как бы стараются там себе жопу на голову затянуть, и все превращается в такое некое странненькие ситуации. Люди там запаренные, приезжают, там, психуют там, и так далее, да. Вот, я от этого как раз стараюсь и старался всегда отойти и больше подходить, то есть если люди приезжали, то есть определенный процесс, что надо набрать, нужны навыки, да, надо уметь продуваться, надо уметь расслабляться, надо уметь там разворачиваться, заныривать там и так далее, ну, база, да, то есть я весь процесс стараюсь как бы упростить, не усложнить, то есть не ракетную науку из этого придумать, а чтобы все было очень просто. И вся идея, что повторить, еще. И через это повторение, да, качество приходит, количество приходит в качество, да. Значит, получается, чего там. Сейчас. Спортивный фридайвинг. И получается, я как бы, так как ну, это моя главная работа, да, получалось, что я должен был и тренироваться, и одновременно работать, да, и сильно это утомляет, вот, очень мало людей находят какой-то, ну, баланс в этом, и если изначально глубины еще были не такие большие, и как бы я мог это как-то балансировать, то со временем, во-первых, ответственности больше, потому что больше студентов, я тут школу открыл, и как бы изначально я как бы, когда начал фридайвингом заниматься, я не совсем там парился из-за этого, чтобы там куда-то достичь, там какие-то сверх цели. Я думал об этом, меня поражала сама идея трансформации человека, что он как бы приходит, там есть такое, ничего не понимает, не знает, очень все сложно ему там кажется, и даже какие-то там зажатости бывает, ну, и через фридайвинг, через вот это занятие, да, он раскрывается, да, начинает получать очень много удовольствия от этого процесса, начинает там раскрываться разные нюансы, которые помогают человеку, ну, больше радости, что ли, получить от жизни, вот, каждого дня. Вот. Ну и получилось так, что как бы изначально мне как бы, ну, надо было показать какие-то результаты, потому что я заметил, что, ну, ты там можешь быть каким угодно учителем, но если за спиной у тебя нет каких-то там цифрок, люди очень странно с тобой общаются, и там надо доказывать постоянно там что-то, ну и очень с недоверием как бы люди как бы подходят, да. А когда уже ты достигаешь какие-то определенные достижения в спортивном фридайвинге, да, тогда уже есть какой-то молчи. Вот, да-да-да, я умею, ты не умеешь, сейчас будем тебя устраивать, да. Ну и получается, что и учительский какой-то опыт у меня набрался, ну, неплохой, вот. И плюс я достиг определенных достижений в море, ну, в соревнованиях, да. Соревновался я не часто, чисто по финансовым, как бы, моментам, да, потому что, ну, там, и плюс... когда я начинаю готовиться, мне сложно работать, да, то есть я тогда начинаю немножко чувствовать, что теряется качество работы, вот, как тренер я менее терпелив становлюсь, да, мне тогда хочется послать сразу требуку и пошел вон.
Я лучше буду сам тренироваться, чем идиотов разнырю. Да, я этого не говорил. Вот. Ну, как тут сказать, ну да, вот, ну, сложно совместить. Я чувствовал, что это очень сильно отражается, и я должен как бы выбирать, сколько я могу как бы сам тренироваться, сколько я могу преподавать. Вот, и если изначально мне очень нужны были эти цифры, как бы, чтобы показывать какие-то, ну, чтобы, ну, это своеобразный маркетинг, да, что ли, чтобы там раскачивать школу, подход там, и так далее, то вот я потом достиг каких-то там цифр, вложился, и открыл школу. Вот официально школа Touchdown, бум-бум, да. Сейчас тоже будем открывать тут в Дагабе. Вот. И как только я открыл школу, значит, намного больше ответственности, задач всяких, и я вообще не успеваю никуда, и чувствую, я как только начинаю там дергаться, что-то, давай, надо тренироваться, я... Вот. И потому я сейчас подумал, что какое-то, пока все раскачается, может быть, ну, как бы надо сделать так, чтобы, ну, как бы я, ну, успевал везде, чтобы было немножко времени и энергии, а иначе можно надорваться конкретно. Может быть, я даже надорвался чуть-чуть в прошлом году. Вот, сейчас отхожу, останавливаюсь, прихожу в себя, вот, и так я понял, что буду работать сейчас, пока что больше сосредоточенности на тренерской работе, но если будут финансовые возможности, как бы, чтобы немножко и с обязанностями смогу распределить тему, то вернусь обязательно углубляться. Очень тяжело. Есть много личного опыта. Пробовал разные тактики, и до сих пор я, ну, не совсем как бы разобрался с этим, и потому должен искать компромиссы. Вот. И пока что сейчас как бы выбираю главным направлением работу, да. Ну вот есть один человек, которого я знаю, у которого надо спросить, это Алексей Молчанов, вот, потому что я уже много лет за ним наблюдаю, восхищаюсь очень сильно его способностью как бы показывать замечательные результаты в спортивном фридайвинге, и плюс сейчас все уже наверняка знают, слышали, развивать Молчанов вот методику. Посчастливилось тоже какое-то время провести, общаясь с Алексеем, да, мы вместе на Vertical Blue в 2018 году участвовали, вот, и смог поближе понаблюдать за этим, как он двигается, вот, и что он делает, и, ну, единственное, что я могу выразить, это глубокое восхищение, вот, и поздравить, да, очень крутую методику раскачивает и предлагает людям. Между прочим, я сам инструктор Молчанов, сделал кроссовер там, я думаю, в 18-м наверняка году, вот, или, ну, где-то около. И, значит, я думаю, что это одна из самых топовых передовых методик и подходов к развитию вот, глубины и бассейна. И, то есть, если, ну так, если сравнить там AIDA, там SSI, потому что у меня просто есть опыт, я инструктор этих тоже организаций. Да, я думаю, что Молчанов методика обладает, да, более полноценным подходом. Не торопитесь. Да. И повторение мать учения. То есть не старайтесь усложнить как бы все, может быть сосредоточиться над развитием базовых навыков, да. То есть все навыки, которые есть в самых начальных как бы уровнях, просто старайтесь оттачивать это до безумия, назовем это так, да, грубо говоря. И потому что, я думаю, чем отличается как бы глубокий не от глубокого фридайвера, это
количество повторения, вот, с умом это все делать, да. Не торопиться, все будет.